Чому мені дві причини? Чому б ти не переїхав зараз з Каліфорнії? Ну, по крайній мірі зараз. Дві-три причини. Тут дуже тепло і дуже комфортно для прожиття. Тут не потрібно купляти е, теплі речі. І друге, е, у нас дитина старший син. Це Юліан, Він з аутизмом. І тут зараз дуже є кльові програми для того, щоб можна було його соціалізувати і далі мої бути е, рух в його житті, в прогресі, його здоров'я. В принципі, думав, ну чисто така в мене була думка, що ти зараз кажеш, ну і тут ще парасолька є. Парасолька і сол це мав саме перше, але просто це так вже чисто по життю. Ага, я понял. Інформація. Ну, а чесно, тебе ніхто не заставляє, що ти ходиш сюди, їжу готуєш. Може жінка каже, Вася, давай я віддихнув суботу від тебе, давай, йди вже на ту парасольку. Це не є якісь, скам, що хтось ганяв мене віликом і давай, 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 сам якби чекаєш. Той момент, коли ти можеш бути в чомусь десь корисний, і ти якась там якесь таке порівняння, ти маленька та деталь великого механізму. І воно кльово, коли воно працює з твоєю вже участю. Коли тебе немає, то тіпа, якби, трошечки інша ситуація. Є звичайно, і заміна, якась, скажімо так, але воно цікаво, коли це є для когось для чогось корисним. Супер. До речі, ти згадав про великий механізм. Просолька, насправді, це є доволі великий механізм. Це. Е... Сотні волонтерів, це більше 100 волонтерів, які збираються для того, щоб організовувати цей проект і кожної суботи. Ну звісно, ви на кухні міняєтесь, так якби це не, не кожної суботи, а через суботу. Але круто, круто, що цей механізм працює і є користь один одному від того, що ми робимо. Хорошо, а давай так дивися, ти іммігрант два роки. У твої побажання іммігрантам які тут ну три місяці або півроку. Ну то більш свіжий. Скажемо так, не покладати руки і дивитися вперед, тому що воно в будь-якому випадку, часом, щось трошки буде і і буде краще, а краще воно стає і буде ще краще. А взагалі, що я зробив і вам раджу, в принципі, сьогодні тема, бачите, якраз в принципі, нам це підказує. Йти вчитися і вчитися практики англійської мови. Коли немає англійської мови, немає якихось скілів, тут дуже важко буде далі де просуватися. Тим більше серед, серед свого ком'юніті, тобі не дадуть заробити. Треба йти далі і шукати тих, хто володіє англійською, тобто американців. Перша англійська, друге. Далі ну в мене наприката протягом цих двох років, я пішов в був School, до речі, я його там деякі курси. E, прийшов, далі пішов в Сієра Калич зараз там вчуся, ну і далі паралельно працюю, і це, це кльово, ні одне другому не заважає. А ще от не можу тебе не запитати таку річ, Ти сказав, що про церкву декілька слів сказав, що це саме перше. Що яка твоя думка? Ти прийшов e, сюди і церква сол. Що для тебе є? Церква сол це там, де я знову ж можу бути корисний і де мені. Цікаво почути кожен раз, кожну неділю, щось нове про Бога і побачити нових людей, побачити, бути корисним, знову ж познайомитися з новими людьми і розказати свою історію, почути їхню історію і далі разом де зустрічатися. Знову ж служити в якомусь служінні. В принципі, я й координую, якби в неділю теж буває. Да. Так от, друзі, не не скриваючи, як це не приховує того, що я це запитав вас заради реклами. <гум> Оця інформація була на правах реклами, в якому відношенні? А нам добре бути в церкві, нам добре тут об'єднаними бути. Тому просто хочемо запросити вас сьогодні, буквально сьогодні, на 6.30. Після нашої програми, в принципі, і наша програма, і те, що відбувається ось тут в основному залі, це можна сказати, це одна парасолька. Ми запрошуємо. Там буде продовження програми шість 6.30. Буде така церковна служба, проста, зрозуміла. Сімейній атмосфері. Ми дуже вас запрошуємо сьогодні провести вечір з нами до кінця. І це буде хороший час. Я в цьому пересвідчений. Да. І про подаруночки, да, вони будуть в самому-самому кінці. Я ще про них скажу пізніше. Вас дуже дякую. Давайте ще раз подякуємо вас і команді, і всі, всій дякую. команді да, Ми кожної суботи будемо трошечки розказувати про нашу команду, про різні відділи. А зараз я прошу Оленку. Оленка? Оленка, тоді сюди, будь ласка. І представ наших гостей сьогодні, що в нас буде далі? Так, сьогодні у, наш, у нас на спікер сьогодні, Оксана, яка представляє, як ви можете подивитися, Highlands Community Charter School. Вона розкаже про освітні програми, які є в їхній школі. І потім, після того, ви можете в принципі підійти, записатися можливо в їхню школу, можливо, ще щось додатково спитати. Тому запрошую Оксаночка тебе. Дякую, що ти прийшла до нас. Дякую, що ти завжди приходиш і розказуєш нашим гостям про те, що відбувається в вашій школі. Дуже дякую за запрошення. Давно не була на «Парасольці» і я дуже щаслива знову тут бути. Я на тому що можливо, хтось не розуміє український, і мені хотілося б повторяти презентацію. У нас був прекрасний спікер до того, як я вийшла сюди і класну рекламу нашої школи. Дякую вам большое. Он сказал, что нужно начинать с английского языка, и, конечно, он упомянул школу Хайленд. И я хочу как бы на, на этой волне также продолжить, что все вы, кто приехали, я вам также желаю начинать правильно, начинать с английского языка, потому что вы приехали в страну, где все разговаривают на английском языке. И я имею в виду те люди, где вы будете работать особенно это англоязычная среда, поэтому английский это ключ к успеху 100%. А еще раз, меня зовут Оксана, я представляю школу Highlands Community Charing Technical School. Это бесплатная государственная школа для взрослых в возрасте от 22 лет и старше. У нас на сегодняшний день есть около 50 различных локаций по всему городу Сакрамента У нас график занятий очень гибкий. На сегодняшний день есть утренние классы, есть после обеда и вечерние классы. Также есть такая программа, которая называется SICA или Independence Study. Многие наши студенты говорят, что это программа онлайн. Это не совсем онлайн, но в основном это дистанционное коронавирусное обучение, где вы можете из дома подключаться к нашим классам и изучать английский. Как работает наша школа? Недавно у нас произошли некоторые изменения относительно регистрации. У нас очень много студентов, что я вам могу сказать. Я знаю, что многие из вас уже имели опыт обучения у нас в классах, где классы переполнены, поэтому мы решили как бы делать такие условия, чтобы студенты более ответственнее относились к обучению, потому что есть студенты, которые приходят только раз в неделю, а есть те, которые приходят каждый день и, конечно же, мы будем давать место тем студентам, которые учатся, стараются, которые не пропускают занятия, которые не просто изучают английский язык, а также как бы намереваются переходить с уровня на уровень и получать профессии, а заканчивать программу среднеамериканского образования. Поэтому сейчас, для того, чтобы стать нашим студентом, вы можете, конечно, сделать это сегодня со мной, я вас зарегистрирую, но процесс, он чуть-чуть по-другому, занимает две недели, вы будете проходить специальные курсы, где вас будут обучать, как правильно пользоваться техникой, это наши телефоны, как вы знаете, Google Pixel бесплатные, которые мы выдаем всем нашим студентам. Каждый, кто у нас обучается, вы получаете такой телефон абсолютно бесплатно. Все услуги и сервис мы оплачиваем. Студенты, которые обучаются онлайн, у них также есть возможность получить бесплатно лаптоп и hotspot, что является интернетом, чтобы вы не оплачивали за это все. Как я уже сказала вам, у нас есть классы очная форма и есть онлайн. Каждый класс мы принимаем студента, прежде мы их тестируем. То есть вы проходите компьютерные тестирования для того, чтобы вы грамотно определили уровень вашего английского языка. После этого каждые 6 недель вы будете проходить компьютерные тестирования. Это для того, чтобы вы сами могли увидеть свой прогресс, Насколько вы движетесь вверх в изучении английского языка? Недавно был вопрос на барахолке, много вопросов относительно нашей школы, как, как приходит студент с уровня на уровень. Очень просто, вы проходите компьютерное тестирование, а также есть так называемый exit test, то есть тест, который вы сдаете для того, чтобы перейти на следующий уровень. Если у вас высокие баллы по компьютерному тестированию, а также вы проходите этот тест, вы можете перейти на следующий уровень. У нас есть студенты, которые каждых полгода они переходят на уровень. То есть получается на протяжении двух лет они уже переходят на программу High School. Это студенты, которые привлечены, которые стараются, не пропускают, изучают английский, и это все возможно. Кроме программы английского языка у нас есть э, программа среднеамериканского образования. Она начинается с четвертого уровня изучения английского языка. Мы говорим, что это Bridge Level. Э, и на этом уровне мы уже подключаем дополнительно некоторые э, предметы, такие как история Америки, э, география. Вы изучаете, изучаете устройство государства Америки, а также математика. И параллельно изучая эти предметы, вы имеете право выбирать профессии. К сожалению, сегодня у меня нет возможности показать вам. У нас много профессий, как вы знаете. Недавно мы сделали такой ролик насчет профессии сварщика, я не знаю, кто-то слышал об этом. У нас прямо на главном корпусе есть цех где наши ребята, они практически э, практикуются, то есть они варят различные предметы, у них там учитель, и они не только проходят теорию, но и практику. Очень интересно, это все бесплатно, это все у нас на корпусе. Я знаю, что многие из вас слышали там программы, такие как «Дальнобойщик», в IT-сфере, технологий, Но кроме этого есть еще много интересных профессий, как, например, фитнес-инструктор, либо э, спортивный судья. Это под, по, по, хороший подзаработок на выходных, например. Есть у нас кулинарные классы, где вы на протяжении трех месяцев получите сертификат и имеете право открывать свой личный бизнес. Если, например, э, вас интересует кейтеринг, э, то есть вы хорошо готовите, хотите работать для себя. Также те, которые открывают детские садики. У нас это также есть лицензия, вы можете проходить эти курсы у нас и открывать свой детский сад и начинать, начинать свой бизнес. А, в, с помощью этих всех профессий мы также добавляем такую профессию, как Financial Literacy. Это программа, которая помогает вам правильно вести бизнес с точки зрения финансов. То есть вы можете не просто вести бизнес, а также вести бухгалтерию у вас будет лицензия, что вы имеете право вести свою же бухгалтерию, чтобы кому-то заплатить деньги. У нас грамотно продуманы все курсы. В основном средний, средний термин вот этих курсов – это около года. Вы имеете право закончить, но в основном для того, чтобы попасть на эти курсы, вам нужно заканчивать уже почти программу среднеамериканского образования, то есть это английский, математика, история. Вы должны почти сдать все вот эти credits для того, чтобы иметь возможность попасть на программу профессиональное образование и уже сфокусироваться, сконцентрироваться и быстро закончить эту программу. Кроме образовательной части, я всегда напоминаю, у нас есть такие бонусы, как бесплатный детский сад на период того, как вы обучаетесь в классе. Ваши детки имеют право у нас обучаться также. Это детки в возрасте от 2,5 до 5 лет. У нас есть телефоны. И в телефонах есть такое приложение наше приложение школы, которое называется Brain. И там есть бесплатные билеты на автобус. То есть транспорт не проблема, потому что вы с помощью телефона сканируете код, и вы садитесь на любой, на любой транспорт в Сакраменто, это САРК, и бесплатно там перемещаетесь по всему Сакраменто. У нас также есть бесплатный фитнес-центр, у нас таких два где работают профессиональные инструктора, специалист по питанию, это нутрициолог. Также есть классы йоги, есть классы фитнес, есть групповые занятия, есть занятия напрямую с тренером. Это все, опять же, абсолютно бесплатно. У нас есть постирочная на главном корпусе, если вам, чтобы вы не платили деньги за стирку, вы можете у нас стираться. Также у нас есть такой комиссионный как бы, склад, где мы собираем вещи, которые бывшие употребления. Это вещи быта, это одежда, это детские игрушки, книги, много всего. И вы можете также абсолютно бесплатно подъехать и взять то, в чем вы нуждаетесь. Мы очень хорошо и тесно сотрудничаем с Department of Human Assistance. Это Велфер по нашему. Если вам нужно отличаться и получать часы от Велфера, все это мы делаем. У нас получается 7 часов в день вы получаете, если вы посещаете наши классы. Соответственно, сколько вам нужно часов, вы посчитаете, и вы автоматически получаете эти часы, вам не нужно приходить и брать эти документы, потому что наши, наша администрация, они напрямую отсылают все эти репорты вашему Case worker и вы все это получаете автоматически. Я сегодня пришла с подарками, у меня есть несколько подарков, могу их разыграть с вами, поэтому если у вас есть вопросы, я могу вас сегодня зарегистрировать, ответить на ваши вопросы и разыграть некоторые подарки. Спасибо вам большое. Вопросы ко мне в индивидуальном порядке, чтобы я Тобі я вам навіть лучше обістні. Хорошо, Спасибо вам без дякую, Оксаночка. Дуже корисна інформація. Давайте подякуємо Оксані. Якщо є запитання, вона ще тут. Ми все вам розкаже, покаже. Підходьте.